Когда будет холодная осень. Представляешь? Дыхание прячет, и пройдешь по продрогшей аллее. А когда я умру, ты заплачешь. Это будет прекрасное утро. Утром кто-то тебя поцелует. Но я буду гордой. Как будто тот, кто умер, совсем не ревнует. Это будет совсем понедельник. Не люблю понедельники с детства. Целый день ты проходишь бездельник. Будешь путать и цели, и средства, обстоятельства. Даже не скажешь. Ни одной разрешенной задачи. Ты устал от обыденной лажи. Ну а я умерла. Ты заплачешь. Застоявшаяся радость в детях, в телевизоре, в кухне за плиткой. Мы счастливы. Я путалась в сетях. И вот нет этой гордой улитки. Все амбиции, видишь, спаслили. Искололась я алкоголичкой? Нет. С тобою врозь мы же жили. Просто я прогорела. Как спичка. Ты заплачешь и выйдешь из дома. Остановится сердце. Едва ли. Никогда не узнавшие, кто мы не любим, чтоб нас узнавали. Ты навзрыд на коленке к вокзалу побежишь, задымишь сигаретой. Почему же тебе не сказали, что навеки закончилось лето? Позвонишь. Недоступно. Разбилась или просто не стала со скуки. Не проверившись, что же случилось, ты в бессилии заламывать руки станешь. Спросят, а кем приходились? Замолчишь, и сломается датчик. И какие мечты там не сбылись? Разве важно? Конечно, заплачешь. И за это почти и не помню. Ненавижу тебя. Ненавижу. Сладкоголосый, выдранный с корнем, на кого-то зачем ты обижен, не пускаешь меня. Не пускаешь умереть и забыть не пускаешь. Не поешь меня, не презираешь. Только жадно глазами читаешь. Это будет холодная осень. Теплой осени больше не будет. Только я буду знать. Это просить обо мне. И меня не забудет. Да, когда я умру, ты заплачешь. И поймешь, каково расставаться. Только взрослый и глупый мой мальчик. Обещай. И тогда... не сдаваться.